пёсель. Какой же дом большой, но сырой. Ужас просто. Привет. Эй, чувак, ну ты... А, ты закрыто. Вау. Ну ладно, бежим. Я хочу походить по пустыне. Что это? Ужас. Давайте просто походим, может, что-нибудь найдем интересное, секретное. Смотрите, что какая-то... А, ну да. Ага. Ага, поверим, мы бредятина. Короче, вот странный выпуск, но смотрите, мы сломали что-то. Или кого-то. Давайте сбегать. Опять за 10 минут пришли. Ну что, оставляем... Не будем оставлять отзывы.